Кашель– это рефлюкс, направленный на устранение из дыхательных путей пыли, инородных тел и слизи. Это особая защитная реакция организма на раздражение слизистой бронхов. Так почему же все так успешно стараются прекратить кашель? Почему считается, что кашель, что если кашель, значит нездоров? Если вы на стадии смены питания, то кашель, сопли – это естественная очистка организма, освобождение от того, что скопилось у ребенка, что должно покинуть его тело. Конечно, если вы действительно знаете, что иммунитет ребенка слаб, что ему сложно будет самому справиться с выведением слизи и токсинов через кашель, если наблюдается прогрессирование кашля, тогда стоит помогать, но не останавливать процесс очищения тела, а укреплять иммунитет. Если же вы питаетесь пока традиционно, то народные средства не помогут. Так как кишечник детей, да и взрослых в том числе, на таком питании забит слизью и просто не в состоянии будет принять все целебные компоненты трав и корений, которые в них содержатся. Если наблюдается обострение, возможно, в данном случае стоит обратиться к медикаментозному лечению в пределах разумной нормы, конечно же, а уже после того, понимая все подсказки вашего ребенка, начинать оздоровление в полной мере. Итак, у ребенка кашель. Что необходимо делать? Во-первых, убираем все слизеобразующие продукты, даже в сыром виде. Злаковые каши, льняные каши, картофель. Все, что содержит муку, крахмал, рафинированный сахар. Как можно больше времени проводите на улице, особенно во влажную дождливую погоду. Оденьтесь, чтобы не замерзнуть. И активно пусть ребенок двигается. Это усилит кашель, но и поможет больше вывести мокроты из организма. Не стоит этого бояться. Даже если температура на улице минус 2-3 градуса, гуляйте. Конечно, если у ребенка температура тела не выше 38 градусов. В остальные периоды максимальное время проводите на улице. Свежий воздух будет способствовать скорейшему оздоровлению. Начинайте пить сироп корнисолодки в зависимости от возраста. Дозировки подбираются индивидуально. Как делать? Корни солодки. Вам нужно взять 4 столовые ложки корнисолодки, залить пол-литрами воды, поставить на огонь, довести до кипения, томиться далее на 15 минут на медленном огне все. Снимаете, остужаете, процеживаете и помещаете в холодильник. Данный сироп, в зависимости, опять же, от возраста, от 1,5-2 лет вы можете смело его использовать. Берете пол чайной ложки, разводите на четверть стакана теплой воды и даете ребенку выпить. Либо можно дать просто так в ложечке выпить сироп и дальше запить либо соком, либо водой. Для детей постарше, конечно, дозировки увеличиваются. Примерно 5-6 лет это уже чайная ложечка и так далее. Вы можете наблюдать с применением солодки, как усиливается кашель, усиливается выход мокроты. Это, опять же, здорово, как корни работают, делают свое дело, и не пугайтесь, буквально через несколько дней, за неделю курса приема солодки у ребенка должно все пройти. Как вариант, вы можете применять редьку с медом, именно черную редьку, делаете выемку в ней и помещаете туда ложечку меда. Далее все настаивается несколько часов, и в выемке появляется такой очень вкусный сиропчик. Это соки редьки, смешанные с медом. Давайте пить 3 раза в день ребенка по чайной ложке. Бывает и чаще дети просят, пусть пьют в свое удовольствие. Дальше добавляйте немного меда. Снова идут вытяжки из редьки всех соков, и так на протяжении нескольких дней. Можно использовать и белую, и зеленую редьку от кашля. Белая и зеленая редька являются более мягким лекарством, в отличие от черной редьки. Зеленые и белые корнеплоды менее горькие, более нежные и сладкие по вкусу. Можно делать сок. Сок из белой и зеленой редьки также полезен при кашле. А можно делать салаты. Сок более концентрированный и считается более действенный именно в период обострения кашля. Еще один рецепт. Сухой кашель быстро смягчается настоем мати-мачехи. Готовится данный настой легко. Нужно взять 1 столовую ложку мати-мачехи и залить стаканом кипятка. После настаивания средство нужно принимать каждый час по 1 столовой ложке.
Можно добавлять мед, если у ребенка нет реакции на мед. Обязательно просмотрите видео укрепления детского иммунитета и выполняйте рекомендации оттуда, те, которые близки вам по сердцу. Запланируйте походы в баню. Баня также прекрасно стимулирует отток слизи из организма, улучшает состояние ребенка, улучшает иммунную систему, и оздоровление значительно быстрее проходит. Если вы возьмете с собой в баню цитрусовые соки, то часто их питье именно в бане с обливанием холодной водой значительно улучшит состояние ребенка. Возможно, он вечером будет чувствовать сонливость, усталость, придет домой уставший и сразу заснет, но под утро, к утру вы увидите эффект от такой процедуры бани.